Подрозетники. Подрозетники почистил, да, смотрю? Не докопаешься, да? Не докопаешься. Все обклеено, видите? Защищено, чтобы ничего не поцарапалось, ничего не испачкалось. А мусорчик почему Инсталляция-то валяется? есть тут? Надо аккуратно засунуть все, чтобы не нужно. Вот этот ящик-то, заверните, пожалуйста, пацаны. Он не нужен же. Пленкой. Это старый? Нет, это старый. Вон, мы же его поставили, утопили. Отдайте людям, пригодится. Это от застройщика. Фотографировал. Может, кому-то надо, ребят, забирайте. Вот, хороший.